цветок алый, алый, яркий, пламенный, будто заря. Самый солнечный и небывалый, он мечтою зовется не зря. Может, там, за седьмым перевалом, вспыхнет свежий, как ветер. Standing alone without a dream in
Принцесса. Это новое королевство. Математика. Математика? Зачем мне она? Я читать умею, а остальная это такая скука. А без нее еще лучше. Здравствуйте, принцесса. Королевство математики с розовым большой привет. Да. Вам спасибо за старание. Мы математики. Мы математики, мы терпим именно. Что так мы умеем, мы цифры все знаем. Математика повсюду. Глазом только поведет. И пример сразу ума ты вокруг себя найдешь. Хорошо, принцесса, давайте решим с вами такую задачу. 6 орешков мама-свинка для детей несла в корзинке. Свинку ежик повстречал и еще 4 дал. Сколько орехов свинка деткам принесла в корзинке? 10. Сколько? 10. Сколько? 10. Молодцы. 5 пирожков лежало. В шкафу 2 пирожка взяла Лариска, еще 1 стащила Киска. А сколько же осталось в миске? 2. Сколько? 2. 6 веселых медвежат за Маринкой в лес спешат. Один из них устал, а теперь ответ отдал. Сколько ж шишек осталось? Не знаю. 10. Сколько? 5. Молодцы. Спасибо джентльменам за добрую науку. Математики.
танцевать. Танцевать? Я тоже хочу научиться. Я теперь хочу. Я теперь хочу. Thank you.
Вот это какой? Портфель. Мы взяли принадлежность, та, которая нужна нам в школу. Цветные карандаши нужны? Да. Нет? Да. Мы кидаем их в портфель. Оббегаем вокруг стола аккуратно, потихоньку. И передаем портфель следующему по одной принадлежности. Кто быстрее, та команда выиграла. Стали, выровняли линейки. Давайте. Раз. Два, три, начало игры! Малыши собирают первоклассников.
Джентльмены, Эльза, Анна, отправимся в последнее королевство. Как я рад, моя милая принцесса полюбила школу, теперь будет учиться. Да, простите меня, когда уже. Теперь я хочу также учиться дальше. Писать, читать, петь, танцевать, математику, изучать физкультуру и заниматься. Мы прошли такой битву, и добрались. Так, товарищи, теперь на нашем выпускном балу станцуем наш прощальный вальс. Цветок алый, алый, яркий, пламенный, будто заря, самый солнечный и небесный.